Всем привет! С вами Авторазбор 24. Сегодня на канале мы попробуем заменить сервопривод заслонки отопителя, который отвечает за регуляцию потоков холодного и горячего воздуха. Почему решили туда полезть? Потому что на 30-ке перестал переключаться как раз эта заслонка. И уже довольно-таки холодно на улице. И, соответственно, хочется, чтобы в машине было тепло. Выяснилось, это причина как раз вот, когда холода настали. Вот сейчас будем снимать сервопривод этот. Ну и посмотрим, что с ним случилось, и в нем ли вообще дело. И если в нем, то попробуем починить, поставить обратно. Вот что творится под панелью бардачка. Конечно, все в пыли. Где-то, возможно, какой-то сверчок есть, пыль задувается под машину. Но это и в планах на эту всю торпеду снимать, здесь все перемыть и все дырки затыкать. Все, в общем, все привести в порядок. Разводка вот это вот идет для стоек Темс. Это я делал на драйве, укладывал пост, как интегрировать стойки Темс в Camry CV30 европейку. Тоже планирую все переделать, потому что смотрится ужасно по-кустарному. Хочу сделать, чтобы все было отлично, все хорошо. Вот, значит, надо снять эту панель бардачка вместе с самим бардачком. И у нас появляется вот он, доступ к сервоприводу. Также вот эту вот надо снять воздуховодину. Идет вот здесь клипса есть маленькая, черненькая, она как елочка. Ее снимаем аккуратненько, не повредив. Этот уже проще снимается, просто вытаскивается и все. Вот, и вот он, доступ к этому сервоприводу получается. Вот он, два болта снизу идет, и один вот там вот он. Вот здесь, наверное, плохо видно, но вот он вдалеке там. Вот это все надо сейчас снять, постараться вывернуться. Нижний-то легко будет, а вот верхний будем пробовать снимать сейчас. Значит, разобрал я сервопривод свой. Он находится вот с левой стороны, две штуки, вверх-вниз. И с правой стороны, для примера, здесь находится контрактный сервопривод от праворукой машины. Значит, различие в чем? Моторчики и две нижние шестерни не отличаются, они абсолютно такие же. Контакты все так же 5 пинов. Контактные дорожки точно такие же идут. Единственное различие — это шестерня с контактной дорожкой крепится у леворульной машины как бы к крышечке сервопривода сверху и снимается отдельно от потрохов сервопривода, и, соответственно, легкий доступ будет к контактной этой пластине. А у праворульного наоборот, эта шестерня, она крепится к нижней пластине, там, где все потроха. И, соответственно, контактная пластина находится снизу, и к ней доступа нет. И чтобы эту шестерню вытащить, чтобы поменять эту пластину и поставить на леворульную, надо будет направляющую, вот эту беленькую, которая регулирует сами заслонки, ее спилить, и тогда шестерня спокойненько выйдет, и мы сможем ее переставить на эту контактную пластину с дорожками контактными, переставить на леворульную шестерню. Сейчас сравним контактные дорожки и посмотрим, можно ли их поменять местами, так как вот у меня, если посмотреть, то подстерлись контакты, вот они, подстерлись, и привод не работал, щелкал и не давал переключить заслонку, потому что не было контакта. Значит, вот они, две шестеренки, вернее, две контактные группы, вот они идут. Слева это праворульная, справа леворульная. Значит, они идут идентичные по расположению. И также отверстия под направляющие у них тоже одинаковые. Значит, делаем вывод, что их можно поменять местами, и свой левый сервопривод от леворульной Camry можно восстановить и сделать как новым. Также мы можем поменять, если у кого-то вдруг мотор накрылся или зубцы шестерен съело. Вот эти шестерни, их можно менять, они получаются абсолютно одинаковые. И что касаемо мотора, тоже можно менять, они абсолютно одинаковые. Вот. Надеюсь, тут кому-то будет полезным. Сейчас собираю новую контактную группу, ставлю, сразу моторчик тоже перекину и установлю на место, посмотрим, как будет работать. Так, ну что, осталось проверить сейчас, как будет у нас работать сервопривод. Сейчас я буду переключать температуру и посмотрим, как он работает.
сервоприводик. Так, уменьшаем температуру, будет горячим, потому что... Поехали. Так. Раз. Опускается. Вот он. Раз. Та-та-там. Оп. Ну вот все. Cold. Почти там 18-19. Все, максимальное положение. Cold. Сейчас идет. Немножко потеплее сделаем. Раз. Вот он начинает потихонечку подниматься. И в крайнее положение. Все, работает, все отлично. Вот, пожалуйста, Авторазбор 24 делает нужные вещи и полезные. Вот, так что можно свои сервоприводы обновить. У кого там сверчки завелись, вообще накрылся, контактная группа стерлась. Вот можно все это делать. Сервоприводы у нас есть, обращайтесь.